Хочешь перестать носить свои деньги мастеру маникюра? Хочешь, чтобы в твоей красивой жизни наконец-то нашлось достойное хобби с энергоотдачей такой, будто ты пару часиков в тренажерке попахала, а в конце еще и отличный бонус получила в виде оригинального изделия? Тогда тебе обязательно стоит попробовать это. Хотя, стоп, тебе не надо это пробовать, немедленно нажми на крестик и ни в коем случае не смотри это видео. Не послушалась? Окей, если что, я предупреждала. Поехали. Просвещу тебя по полной. Смотри, в моем распоряжении две картинки, кружок и четырехлистный цветочек. Это размеры уже увеличенной заготовки из шерсти. Впоследствии кружок и цветочек уменьшатся почти в 2 раза. Ты офигеешь, как сильно они сожмутся, съежатся, уплотнятся и превратятся в роскошный аксессуар. Итак, вырезаю 2 трафарета, обвожу их на подложке под ламинат. Не удивляйся, в этом виде творчества много чего интересного и невероятного. Подложка скользкая и шерсть к ней не приваляется. А еще они помогут сделать форму моей модной штучки объемной. Короче, смотри дальше, сама все поймешь. То, что обвела, вырезаю и скорее перехожу к самому интересному. Беру пушистую шерстку в виде карточеса, отрываю небольшую прядку, заворачиваю ее в нетугой рулончик и аккуратно хватаю за самые выступающие кончики и вытягиваю небольшую прядку. И таким образом прядка за прядкой вытаскиваю и раскладываю на шаблоне в лучевом направлении, в шахматном порядке. На шаблоне остаются незаполненные проплешинки. Но я на них не обращаю внимания, поскольку беру шерсть насыщенного желтого цвета и в такой же технике вытаскиваю прядки шерсти и перекрываю все незаполненные местечки. Получается, что на первом своем шаблоне я первый слой шерсти разложила. Перехожу ко второму. Беру в руки шерсть кардачеса яркого насыщенного красного цвета и перекрываю середину шаблона вторым слоем. Оставшуюся же незаполненную каемку на шаблоне я раскладываю шерстью синего и желтого цвета. Такими же небольшими прядками так, чтобы заполнить всю площадь шаблона и даже чуть отступить за край. Не страшно, так надо. Аналогичным способом я раскладываю и второй шаблон, похожий на 4-лепестковый цветок. Итак, первый слой раскладки на 2 шаблонах готов, и я накрываю это хозяйство москитной сеточкой и беру в руки бутылку с теплой водой и кусок мыла. Сейчас начнется начало новой магии, внимайте далее внимательно. Беру брусок мыла и начинаю рошать его теплой водой как раз над моей раскладкой. Кручу мыло в ладонях, поливаю свою заготовку, мылю ее одновременно и тут же увлажняю после ладошками прижимающими движениями. Убираю лишний воздух из моей раскладки, точнее я выгоняю его. Делаю свою шерсть мокрой и плоской. Также сухим полотенцем убираю лишнюю влагу. Просто тщательно промакиваю то, что уже разложила. Чуть притираю мыльной пенкой первую сторону, так будто чуть собирая, подтягивая шерстку к центру шаблона, как бы не разрешая ей разъехаться в разные стороны. Чуть тревожный момент, но не шибко страшный. Даже если под вашей ладошкой шерсть чуть уплывет, вы легко сможете вернуть беглянку на место. А заодно и опять, или снова и снова получить сразу на практике бесценный опыт, не отходя от кассы. После того, как притерла первую сторону своих шаблонов, снимаю сетку и переворачиваю их каждый по отдельности, вместе с разложенной шерстью. Аккуратно загибаю кончики на вторую сторону. Обратите свое внимание, как хитро я загнула кончики свободной шерсти на шаблоне в форме цветка. Прежде чем загнуть, я сделала 4 разреза в цветочных падинах, чтобы загиб шерсти произошел как можно экологичнее и без лишней траты нервишек терпеливого мастера. Надрезала и хоп-хоп, все, что надо, взяла и загнула на вторую сторону. Также смотрите, что я делаю, чтобы мой загиб максимально легко обнял эту впадину. Ставлю 2 пальца левой руки на шаблон, удерживая его на месте, а шерсть, которая должна загнуться, подтягиваю пальчиками правой руки в сторону центра шаблона. Этот момент обязательно стоит проконтролировать и натянуть так, как надо, иначе рискуете не добиться в итоге заданной формы или получить неприятное утолщение в самой ложбинке цветочного шаблона. А это сразу испортит вам картинку, но по первости вы можете этого и не заметить. Не знаю, насколько вы дотошны к качеству и щепетильны к конечному результату.
Далее перехожу к раскладке второй стороны обоих моих шаблонов. Поскольку шерсть синего и желтого цвета благополучно перекочевала с одной стороны на другую при подворачивании кончиков, и мне этой цветной массы в моей раскладке вполне достаточно, то вторую сторону обоих моих шаблонов я раскладываю шерстью красного цвета. Делаю 2 тонких перпендикулярных слоя, точно в такой же технике. Завернула кардачес рулончиком и вынимаю, точнее вытягиваю небольшие прядки кардачеса. После того, как оба слоя красной шерсти разложены, накрываю сеткой свою раскладку и также, орошая заготовку будущего шедевра теплой водой, сдабриваю ее отличной порцией мыла. Через сетку также прижимающими движениями убираю лишний воздух из воздушной раскладки. Также аккуратно притираю, стараясь, чтобы мои ладони держали направление от краевой линии к центру. Помните, да? В этом моменте именно этот сорт шерсти немного расплывается в разные стороны, но не критично. Справится с этим даже зеленый новичок. И также притираю ладошками, работаю круговыми движениями, дружу волокна между собой, и им это точно нравится, поскольку, забегая вперед, скажу, что получится отличная брошь, цветок-костерок, яркая вещица, чтобы дать образу огня. Такое всем понравится. Подружке, маме, бабушке. Обязательно попробуйте свалять подобное украшение. Оно замечательно селится как на одежду, так и на сумку, или же просто на столике в девичьем будуаре лежит и заряжает свою хозяйку огоньком. Особенно тогда, когда она сделана руками любимого человека. Что может быть прекраснее? Сори, снова отвлеклась от темы. Значит, притерла я вторую сторону обоих моих шаблонов. Полотенчиком сухим промокнула, убрала лишнюю влагу, сняла сетку, перевернула и загнула свободные кончики. Итак, все, на этом моменте начинается самое приятное, когда от души можно повозиться в мыльной пенке, без перчаток или в них, уже не важно. Самое главное – процесс. Обожаю это дело, особенно моменты до и после. Вот была жалкая кучка шерсти, мастер сделал несколько манипуляций, и вот-те, здравствуйте, на свет явился прекрасный, рукотворный, согревающий сердечко женщины стильный аксессуар. Разве этим моментом возможно не насладиться? Я не знаю точно, какие гормоны там играют в организме пытливого мастера, но это чувство прекрасно. Созерцание труда своего бесценно. Видите, как увлечена процессом? Могу говорить об этом много и заряжать всех остальных. Однажды хотя бы разок решиться пощупать этот бесценный материал. Итак, я загнула свободные кончики второй стороны на первую, прежде чем перевернуть свой шаблон, и начинаю притирать верхний слой шерсти, как говорила чуть ранее, дружить шерстинки между собой, чтобы они встали в дружный хоровод, сцепились за руки и показали мне в конечном итоге форму ту, которую я задумала. Но прежде я, сняв сетку, поправляю все кончики, которые загнула, как бы чуть-чуть подтягивая к центру так, как показываю на видео. После накрываю снова сеточкой и притираю свою раскладку через нее. На этом моменте самое главное держать свое валяние в тепле. То есть я чуть орошаю заготовку горячей водой и тут же сухим полотенцем убираю лишнюю влагу. Тепло – важный фактор при первичной притирке поверхностного слоя любимой шерстки. И также притирать через сеточку, периодически ее приподнимая, чтобы шерстинки не проникли в нее. Да, друзья, здесь много нюансов, и развиваться в этом виде творчества можно бесконечно, поскольку направлений войлочного пути и комбинаций сочетаний волокна огромное множество. Самое главное, там, где загибал свободные кончики, не поленись, перекатывай с одной стороны на другую, так как я это делаю в своем видео. Это не сложно и не страшно. Пальчики поставила и чуть перекатила будущее зарождающее шерстяное полотно с одной стороны на другую. Образуются вот такие вот складочки, как на моське молодого шарпея. Но вы не бойтесь их, они отлично уберутся и разровняются под действиями ваших трепетных ладошек, чем, собственно, я и продолжаю далее заниматься.
Притираю волокна, находящиеся в самом верхнем слое раскладки, через сетку. Делаю я это по нескольку раз с каждой стороны обоих моих шаблонов. Накрываю сеткой, орошаю теплой водой, убираю лишнюю влагу, добавляю чуть мыла, притираю, снова промакиваю сухим полотенцем лишнюю влагу, чтобы убрать с толщины войлока остывшую воду, и добавить новый теплый, и снова повторяю этот момент сначала. И так несколько раз подряд повторюсь, и с каждой стороны каждого шаблона. После наступает такой момент, когда я могу обнять сеточкой шаблоны и потереть их одновременно с каждой стороны. Мои заготовки прям тут же начинают сжиматься, и для меня это знак, что вскоре я их вскрою и вытащу шаблон наружу. Чтобы убедиться в правильности своих размышлений, проверяю готовность верхнего притертого слоя шерсти выдержать ту форму, которую я задумала. Дергаю за волосок, хотел сказать в самом незаметном месте, только вот где оно? История об этом умалчивает, поэтому дергаю за волосок в любом месте. Если он сопротивляется, вытягивается, но с великим трудом, значит можно вскрывать верхний слой, сцепился хорошо. Беру шаблон с цветочным контуром в центре, акварельным карандашом или простым, намечаю серединку в форме круга диаметром около 6 сантиметров и делаю разрез как раз по окружности этого намеченного кружка. Просто рассекаю войлок ножницами по окружности. Мой самый любимый момент. Новички всегда вообще на этом моменте мандражируют. Действительно волнительно, когда рождается шедевр. Делаю разрез на окружности цветочного шаблона и вынимаю его. Далее извлекаю шаблон из круглой заготовки. Здесь делаю надрез крест-накрест в самом центре шаблона, чтобы достать его. Ну а после начинается самый-самый приятный момент, еще приятнее и волнительнее предыдущих. Честное слово, вот здесь можно конкретно оторваться и настирать этот образовавшийся недоваленный кусочек войлока от души. Можно мять, катать, типа стирать, но не забывать периодически разворачивать и напоминать ему, какую именно форму в конечном итоге желает увидеть мастер, и снова приступать к своим настойчивым манипуляциям. Мять, катать. Ну, вы поняли. А может даже и подбрасывать. У каждого в этом деле появляются свои фишечки. Мастер же видит, как меняется его войлок с каждым его действием. Наблюдает и делает свои выводы. Накапливается опыт, и это так чудесно, не правда ли? Как я определяю, готов ли мой войлок? Очень просто. Измеряю линейкой в определенном месте. Если близка к заданной цели, сворачиваю такие активные манипуляции с войлоком и перехожу к дополнительным разрезам, которые сделают из моих двух шаблонов, круглого и цветочного, ну вы поняли, шикарнейшую брошь-огонек. Все девчонки обзавидуются. Мама дорогая, красота какая немедленно случится. Но сначала сделаем пару разрезов. Итак, я расправляю полуразрез по окружности на цветочном шаблоне, вытягиваю краешки, равняю срез и довожу его до конца. То есть вырезаю этот намеченный кружок, чтобы им потом воспользоваться. Но это будет после. Итак, в моих руках оказался цветочный шаблон с вырезанной серединкой. Что я делаю дальше? Надсекаю по центру каждого лепестка войлок. От круглого выреза делаю небольшие надсечки около 1,5 сантиметров и также делаю разрезы по ложбинке каждого лепестка, точнее между каждой парой лепестков. Короче, запуталась. Довожу разрезы межлепестковья, назову это так, до самого сгиба. Повторюсь, а по центру каждого лепестка лишь маленький разрез. Итого, в общем, в цветочном шаблоне я делаю 8 дополнительных надрезов, не считая того момента, когда я вырезала серединку. А заготовку с круглого шаблона я разрезаю по разрезу, из которого я доставала свой шаблон. То есть довожу до конца разрез крест-накрест до линии изгиба и делаю небольшие надсечки со второй стороны к центру, как бы раскрывая лепестки непокорного лотоса. Ну а далее начинается самая настоящая игра с формой. Эти образовавшиеся лепестки можно завалять так, как душенька мастера желает. Причем я отдам один шаблон на всех, а цветок у всех получится разный. Шерсть удивительный материал, оживает всегда, особенно в руках терпеливого мастера превращается в искусство самое настоящее.
Итак, я расправила, посмотрела, меня все устраивает. Точнее, я вижу, что необходимости делать еще какие-то дополнительные надрезы нет, и я душевно подмыливаю в руках свое валяние. И еще раз хорошенько притираю между ладоней и об коврик, конечно же, чтобы замылить, загладить, заласкать все свои разрезы, надсечки, войлочные рамки и превратить их в искусно оформленные теплые лепестки. После решаю подарить своему огоньку больше язычков пламени и добавляю каждому лепестку небольшие надрезики, оживив тем самым свой огонек еще больше. После выполаскиваю свой цветок в тазике или под проточной водой, отжимаю в полотенце, расправляю каждый лепесток своего будущего изделия, поправляю форму, не забываю напомнить им, что они не плоские, придаю им изогнутость, вытягиваю язычки и отправляю сушиться до полного высыхания. Итак, две моих детальки высохли, и я приступаю к сборке костерка. Вставляю круглую деталь цветочную, разворачиваю лепестки круглой детали так, чтобы они оказались как бы в шахматном расположении относительно лепестков цветочной детали, и сшиваю две эти детали аккуратно по самому центру изделия, швом точка в точку. Это когда иголка заходит в материал в том же месте, что и вышло, но под определенным углом. Также я делаю пару закрепок двух своих деталей, пропустив иголку как бы в толщине войлока горизонтально, изобразив скрытую закрепку прямо в толщине обоих моих деталей. Узел нити также прячу между деталей в самом глубоком месте центра и увожу свободный кончик нити также в глубину войлока. Обожаю, когда аккуратно, максимально получается конечный результат. Дальше остается дело техники. Пришить аккуратную брошь, фурнитуру, сместив в центр точку установки закрепки и подровняв сбереженный вырезанный круглый кусочек шерсти. Сделав по его центру две насечки, одеваю этот кружок прямо на фурнитуру, вытащив иголку и замок через эти отверстия. Это такой своеобразный акт – закончить свою работу еще аккуратнее. Брошь должна выглядеть максимально законченной, и каждый ее миллиметр должен быть искусно доработан, раз вы претендуете со своим изделием стать в сегмент уникальной ручной работой. Не люблю, когда китайские гнилушки, фурнитуры клеят на клей к декоративной основе, а особенно к шерстяной. Прям осуждаю таких ленивых мастеров. Сделайте вот так, как делаю я. Подарите своему произведению достойную жизнь, пожалуйста. Собственно, мой костерок готов к украшательству и сердечко-согреванию. Получился оригинальный, устойчивый по форме, стильный цветок с деликатными лепестками, которые не делают его топорным. Скорее наоборот, выглядит он утонченно и достойно, учитывая, из какого материала я его сочинила. Как вам, девушки, захотелось сделать так же? Или хотя бы прикоснуться к тому, что сделала я? Очень интересно ваше мнение. С уважением, Наталья Милова.